бой. Все нынче как с просон. И только не могу себе простить, из тысяч лиц узнал бы я мальчонку, но как зовут, забыл его спросить. лет десяти, двенадцати, бедовый, из тех, что главарями у детей, из тех, что городишках при фронтовых встречает нас как дорогих гостей. Машины обступают на стоянках, таскать им воду ведрами не труд, Выносят мыло, полотенце к танкам, И сливы недозрелые суют. Шел бой за улицу, огонь врага был страшен, Мы прорывались площади вперед, А он гвоздит И выдвинуть из башен, И черт его поймет, откуда бьет. Тут угадай-ка, за каким донишком он примостился, полно всяких дыр. И вдруг в машине подбежал мальчишка товарищ командир, товарищ командир, я знаю, где их пушка, я разведал, я подползал, она вон там, в саду, да где же, где, а дайте я поеду на танке с вами, прямо приведу, что ж, бой не ждет, слезай сюда, дружище, и вот мы катим к месту четвером, Стоит парнишка, мимо поля свищут, и только рубашонка пузырем. Вот здесь. И с разворота заходим в тыл. И полный газ даем. И эту пушку заодно с расчетом Мы мяю жирный, рыхлый чернозем. Я вытер пот. Душила гарь и копоть. От дома к дому ушел большой пожар. И помню я сказал, спасибо, хлопец. И руку, как товарищу, пожал. Был трудный бой. Все нынче, как с просонку. И только не могу себе простить. Из тысяч лиц узнал бы я мальчонку, Но как зовут, забыл его спросить.